Всем хаешки, это короткий фоксблог. Такой вот, ну не то чтобы дрессировочный. В общем, Джин у меня, кто знает, кто канал все время смотрит, очень боится шумов. Ну, в том числе и грома, молнии. Ну, случилось это больше, как я так заметил, после вот этих событий, где бомбежка была, там гром, он сильно теперь любого, в принципе, громкого звука теперь любого боится. Вот, видите, он уже нервничает. Сейчас попробуем, с утра не емши. Я вот уже вечер. Сейчас вот я возьму его любимые. Не любимые, так одно из любимых лакомств. Итак, поиграем в игру стук-стук-ням. Джин? Вкусно, да? Джин? Джинка. Стук-стук-ням. Хорошо. Ну еще парочку. Ну, я так буду постараться продолжать неделю-две. Потом... Джинка. Вот так. Не знаю, правильно я ли делал или нет по кинологии, но как-то вот попытаемся. Все, ставим лайочку, подписываемся, как обычно, делимся с друзьями и бьем в колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Всем пока.